Из-за засухи в нескольких районах республики могут ввести режим ЧС. Аграрии уже докладывают о гибели урожая. Об этом министр сельского хозяйства Ильшат Фаизрахманов заявил на прошедшем сегодня в Кугарчинском районе семинаре «День поля». Первым в этом сезоне, на котором по традиции обсуждали стратегию предстоящей страды. Подробности расскажет Артур Шамсудинов. Гречиха 7 сортов, амарант, вот маржанальной культуры, рапс, дальше сурепка. Дальше идет у нас соя, 8 сортов. Не поле, а настоящий полигон, на котором испытываются десятки разновидностей сельхозкультур. Азамат Хисматуллин работает агрономом более 40 лет. В качестве эксперимента он высадил на территории хозяйства ранее неизвестные ему сорта растений и уже решил, на что будет делать ставку в следующем сезоне. 47 сортов. Вот этих 47 сортов мы 7 сортов выбрали. Самые перспективные, хорошие, урожайные зерновые культуры. Здесь же опробовали и различные удобрения, чтобы сравнить, какие наиболее эффективны именно в лесостепной зоне. Впервые на семинаре гостям презентовали овощеводческую базу. На грядках представлены десятки видов картофеля, в том числе безвирусный, который культивирует Россельхозцентр. Мы оздоровили картофель и далее мы высадим это растение в теплицу, получим поколение мини-клубней, то есть вот такой вот картофель вот такой фракции, в котором по ГОСТу не будет содержаться ни вирусов, ни других грибных бактериальных заболеваний. На площадке собраны главные достижения отечественного агропромышленного комплекса. Например, комбайны со встроенным автопилотом. Механизатору в кабине нужно только наблюдать за бортовым компьютером. Или вот еще одна разработка – дроны с инфракрасными камерами. На экране планшета фермер может увидеть все проблемные участки своего поля. Внедрение такой техники будет очередным шагом к цифровизации. Мы в реальном времени можем оценивать засоренность посевов, сельскохозяйственных посевов, сорными растениями, наличие болезней и их распространение по самому полю, а соответственно более точное использование сельскохозяйственной техники при защите. Впрочем, вырастить и собрать хороший урожай – лишь половина дела. Как продать выгодно – вот главная проблема. В этом году ценовая конъюнктура нас радует. В целом по всем зерновым культурам на 15-20% дороже, чем старт прошлого года. Сегодня мы говорили про озимую рожь. Она уже от 9 рублей со склада сегодня предлагает трейдер. Это очень хорошая цена. Вот центральный МТС у нас сейчас контрактует где-то на 11 рублей. К уборке озимых зерновых и ранних яровых культур аграрии республики уже приступили. В этом году объемы на 5% меньше. Сказались непогода, погубившая часть урожая. Впрочем, специалисты говорят, если бы фермеры действовали по науке, ориентируясь на связь климатической зоны и сорта растения, потерь было бы меньше. В Башкортостане 5 природно-климатических зон. В каждой свои особенности возделывания сельхозкультур, свои сорта, сроки сева и уборки. Именно поэтому зональный принцип проведения Дня поля считается наиболее эффективным. Следующие семинары по плану пройдут в Гафурийском, Мечетлинском, Тытышлинском и Зилаирском районах. Артур Шамсудинов, Булат Закирьянов и Иван Демидов. Новости. Кугарчинский район.